Вот такая стиральная машинка от фирмы Bosch. Приобреталась в Сулпаке. Очень мне понравилось ее управление. Колесико плавно крутится. Получается, при включении загорается дисплей. Здесь температура, обороты регулируются. То есть полоскание дополнительно можно включать. Большой выбор стирки. Есть даже супер быстрые. Что-то, например, вам просто прополоскать нужно, да, слегка состернуть порошком. Также можно полоскание шерсти. Вот есть предварительная стирка. То есть большой выбор программ. Здесь ручка удобно открывается. И внутри вот такой вот барабан с такими вот пупырышками большими. Машинка работает очень тихо, не вибрирует, не скачет, наоборот. Именно это и привлекло нас после прочтения отзывов, а также при помощи консультантов выбрали именно эту модель и не пожалели. Машинка Bosch просто отличная, остались довольны. Отличный конкурент машинкам LG и Samsung.